коллеги единомышленники. В нашем городе стала традиция, что перед каждой сессией городского совета возле этого здания собираются немногочисленные такие митинги из 20-30 человек, и люди протестуют. Протестуют против того, чтобы где-то строился возле какого-то дома киоск определенный, где-то там вырубали зеленые насаждения, и там строились дома, где-то уплотнялась застройка. Но люди это делают только тогда, когда, как говорится, что жареный петух уже подкрался очень близко. А тогда, когда нужно делать свой осознанный, сознательный выбор, когда нужно приходить на избирательные участки, они об этом не думают. Но это не относится к тем, кто здесь собрался. Здесь как раз все те, кто действительно имеет гражданскую позицию и серьезно относится к своим гражданским правам и понимают, что европейские стремления Украины – это не просто вступить в Евросоюз. Это значит жить по нормальным европейским нормам. Думать, в первую очередь, головой <coughs> и выбирать себе власть. И помнить о том, что власть, она не Богом дана. Это те люди, которых избираем все мы. Все мы избиратели. И то, что как сегодня выбрали одних, точно так же завтра можем избрать других. А те, кто использует власть в своих корыстных целях, должны помнить о том, что действительно это не на вечно, не надолго, И за нарушение законов всегда можно будет ответить, нужно будет ответить. И при этом не мотивировать политическими, политические репрессии.